Пожалуйста, для начала, чтобы Начальник главного территориального управления МЧС Украины в Днепропетровской области полковник Романюк Игорь Павлович. Что сегодня за учения, для чего они проводятся, какие элементы важны для зимы? Сегодня мы проводим третий завершающий этап команды штабных учений, которые проводились 28 числа по сегодняшний день в Днепропетровской области. Тема этих учений – действия органов управления сил гражданской защиты населения, оперативных служб по действиям в условиях осенне-зимнего периода 2012-2013 года. Учения плановые проводились на основании распоряжения председателя облгосадминистрации, начальника гражданской защиты области Александра Юрьевича Вилкова в соответствии с распоряжением Министерства по чрезвычайным ситуациям Украины. На этих учениях были отработаны и согласованы оперативные планы, те, которые нам необходимы, планы реагирования по действиям в условиях осложнения ситуации в осенне-зимний период. Сегодня мы провели проверку готовности инженерной техники. Это тяжелая инженерная техника, которая находится в резерве области на случай осложнения ситуации на дорогах, на дорогах и в коммунальных вопросах по нашей области. Дополнительно к этому Министерство по чрезвычайным ситуациям Украины, наше главное территориальное управление готово задействовать 31 пункт обогрева, 5 пунктов жизнеобеспечения, и около 65 электростанций. Всего мы можем задействовать 750 человек личного состава, а вся группировка сил, которая задействуется в таких вот случаях, составляет порядка 2000 человек. И каким ситуациям вы теперь готовы? Если можно, вот, там, снегопады, гололеды и так далее. И если не секрет, во сколько обошлись эти учения? Потому что там соляры много сожгли, что-то подорвали. Если это не секрет? Конечно, не секрет. Мы готовы по действиям во всех условиях чрезвычайных ситуаций сене-зимнего периода. Это и гололед, и обледенение, и снежные заносы. То есть весь перечень зимних чрезвычайных ситуаций. Их более 27. На сегодняшних учениях была задействована техника аварийно-спасательного отряда специального назначения, которая дислоцируется в городе Верховцево. Ориентировочно по, по этим учениям было из расхода на порядка 500 литров топлива диз, дизельного топлива, топлива и где-то около 250 литров бензина. Если бы этих учений не было, возник, была ли вероятность какой-то ситуации ну, уже во время непосредственной там, снегопада, гололеда и так далее? То есть зачем? Эти ну, прежде всего эти учения проводятся для того, чтобы убедиться в готовности сил, средств наших в первую очередь оперативных сил. Главного территориального управления МЧС, меня, как начальника главного территориального управления МЧС, это лишняя тренировка личного состава по действиям на таких вот условиях. Это плановые учения, они проводятся ежегодно. Я думаю, они лишние не будут никогда. А сколько подобных учений вообще есть в году? И как вам, скажем, ваши подлегли? То есть вы на должность ступили недавно? Да, лич... учения у нас планируются заранее, и если идет прогноз о том, что ухудшается обстановка, метеообстановка или какие-то другие вопросы, мы дополнительно планируем неплановое проведение учений. В год мы проводим до 100 учений на различную тематику по всем видам чрезвычайных ситуаций. Заранее у нас отработаны планы реагирования на эти чрезвычайные ситуации и планом мы эти учения будет проводим.